Всем привет! Как вы знаете, LEGO не всегда полностью раскрывает потенциал уже придуманных механизмов и деталей. Так произошло и с пневматической системой. Сейчас в LEGO она вообще не используется, хотя идея пневматики в конструкторах очень интересна, и есть много вариантов ее реализации. Мы решили сделать машинку на основе забытой технологии. У нее есть откидной кузов и даже пневмоподвеска, как в настоящих автомобилях. Но обо всем по порядку. Вот пример. Высокая гора с резким уклоном. Просто так не заберешься. Легким движением руки подкачиваем подвеску, сдвигаем переключатель и вуаля! Машинка быстро забирается в горку. Также поднятая подвеска легко справляется с тяжелой дорогой, даже с полностью загруженным кузовом. А дальше, после нескольких поездок в карьер, машинка сама может проложить себе дорогу и проехать. Но сразу такой самосвал, конечно же, не получился. Все началось, как всегда, с небольшой платформы. Сейчас покажем, как она устроена. Поршень двигает тягу, которая идет к колесу, а от колеса проложена рейка, идущая к тяге другого колеса. И еще раз замедленно. Все это управляется поршнем и переключателем. Выглядит самосвал красиво, но без проблем, конечно же, не обошлось. Платформа постоянно разваливалась, и починка была достаточно сложной. На маленькую раму было проблематично поставить все переключатели и провода. И еще был ряд проблем, которые надо было решить. А ведь дело не дошло даже до кабины. Но если видео вышло, значит мы со всеми проблемами справились. А сначала поделимся кадрами испытаний. При поездках по паркету без тяжелого груза все было нормально, но первые же уличные проезды показали всю ненадежность конструкции. Колеса не имели цельных осей и постоянно выгибались при минимальной нагрузке, а значит и речи о бездорожье с грузом идти не могло. Кузов не имел достаточного угла свала, из-за чего не мог скинуть груз. Ну класс вообще! Сама машинка часто ломалась, отпадали детали, поэтому игра превращалась в постоянную починку и крепление отломанного. В итоге, после нескольких часов сборки, мы наконец-то смогли сделать цельные оси, и колеса не будут выламываться. Переместили крепление кузова, и теперь угол свала стал более чем достаточный. Укрепили раму и кузов. Получился классный самосвал для игры на улице, который может перевозить камни, с легкостью преодолевать препятствия и просто приносить удовольствие своим ярким образом. Так что, если у вас были старые и неинтересные на первый взгляд наборы, не бойтесь их переделывать во что-то свое новое. Как вы знаете, из деталей от поезда и эскаватора у нас после долгих экспериментов получился внедорожник, ссылка в описании. И теперь, когда в хозяйстве появилась газель, тут же захотелось сотворить грузовик из LEGO. На этом все. Пишите в комментарии, что можно было еще сделать с пневматикой. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые видео. Всем удачи, всем пока!